Всех приветствую на канале Очумелые Ручки. Это видео предназначено в первую очередь для тех, кто хочет своими руками попробовать построить камин у себя дома, без привлечения специалистов. Сразу скажу, что изучая эту тему, я для себя сделал такой вывод, что сам по себе камин – это не камин, а каминная система, состоящая как минимум из трех частей. Первое – это подвод воздуха к камину, подводящая вентиляция. Это непосредственно сам камин, ну и это дымовая труба. Поэтому для вашего удобства видео мое будет разделено на три части. Первая часть будет посвящена подводящей вентиляции, вторая часть будет посвящена непосредственно самому камину и обзору каминной топки, и третья часть будет посвящена тому, как я сделал дымовую трубу для него. В принципе, сделано это все только мной одним, за исключением мне помогали сделать и дымовую трубу. Поэтому добро пожаловать еще раз на наш канал, и начинаем мы с первой части, как сделать подводящую вентиляцию для камина, вернее, так как я ее сделал. Я не являюсь специалистом, я изучал всю эту систему, каминную систему, только в интернете. Мне очень хорошо помогали люди на форум Хаус, отвечали на мои вопросы, я задавал вопросы, они мне отвечали, подсказывали, что и как правильно делать. Так вот, как я сделал сам подвод воздуха к каминной топке. Сделан он у меня снизу, сделан он у меня непосредственно под самой каминной топкой. Видео снизу под каминной топкой я потом вам покажу позже. Сам камин требует очень много воздуха для горения. То есть это для меня было большим удивлением о том, что это не костер в железном ящике, который хочешь зажечь, зажег, хочешь погасил, и никаких проблем, как на улице. Нет, это определенная даже какая-то система, определенный обогревательный прибор, определенной своей мощности. Вот. И он жрет воздух. Так как у меня дома стоит, например, газовый бойлер, то если не подводить воздух для камина непосредственно с улицы, то может возникнуть эффект обратной тяги. Весь газ, который сжигает бойлер, он может пойти не в трубу, в свою трубу, а может пойти в дом. Я думаю, что всем понятно, что это не очень хорошо. Также я знаком в своем доме, я уже знаком с эффектом обратной тяги. Особенно это хорошо проявляется зимой и в такую сырую и холодную погоду. Поэтому я озадачился этой системой, подведением этого воздуха к каминной топке, для того, чтобы не было потом проблем с вентиляцией. Особенно если у вас стоит приточно-вытяжная вентиляция, если у вас стоят рекуператоры, то я думаю, что вам тоже будет стоить задуматься о том, чтобы подводить этот воздух к камину отдельной трубой. Как я это сделал? Я купил в магазине «Мир вентиляции», или как-то не знаю, как он у вас может называться. У нас называется вентиляция. Я купил 100-миллиметровую вот такого диаметра трубу, металлическую. На мое удивление, 3-метровая металлическая труба оказалась дешевле, чем покупать 3 метра пластиковой трубы. Не знаю, почему это так связано. Чудны дела твои, Господи. Вот. Но тем не менее это так. Немного, но дешевле. Тем более монтировать ее оказалось проще. Сразу 3 метра замонтировал, и проблем, и голова не болит. Соединять метровые трубы пластиковые не особо удобно. Вот. Диаметр вот такой. Значит, каким образом я его поставил? Сама система по себе очень простая. Я ее сделал один, без чьей-либо помощи. У меня под каминной топкой в полу было предусмотрено место для установки самого камина. Так как у меня во всем доме теплые полы, то под самим камином я попросил сделать обвод этого места трубами, для того, чтобы можно было просверлить или поставить камин, или просверлить дырку. Тогда я не особо разбирался в этом. Вот. Значит, что я сделал первоначально? Я вызвал специалиста с тепловизором, который посмотрел мне, где точно проходят трубы теплого пола. Мы их отчертили. Значит, и
пустом месте, где нет труб, я вызвал других специалистов, и они мне просверлили дырку 150 миллиметров в диаметре. Почему именно такой диаметр? Потому что на 100 миллиметровую трубу вентиляционную я одел утеплитель от 110 канализационной трубы из вспененного полиэтилена. И она туда входит прямо со свистом, можно сказать. То есть зазора там где-то, наверное, миллиметров по 5 остаются со всех сторон между стенкой и утеплителем. Но так как труба 100 миллиметровая, а утеплитель 110 миллиметров, то между вот этой трубой и утеплителем тоже получается зазор. Его тоже нужно будет закрывать. Просверлив трубу, никаких проблем нет. Вставить такую трубу вместе с утеплителем туда, запенить ее между утеплителем и вот этой трубой, запенить ее между утеплителем и самой плитой перекрытия, то есть получается двойной контур утепления пеной. Вот. Вся эта пена встала, никаких проблем в принципе у меня нету, ни поддувания, ни выпадения конденсата, ничего нет. Пена поджала этот утеплитель, причем с двух сторон. Получилась довольно герметичная система. Как проводить саму трубу внутри под цоколем, это, наверное, у каждого будет индивидуально. У меня получилось 8, наверное, где-то 9 метров, 8, наверное, метров, примерно общая длина. Почему такая длинная? Да потому что я вел, согласно правилам, я вел эту трубу на наветренную сторону своего дома. Это у меня получилась западная сторона. Вот. Мне пришлось пройти через еще внутреннюю стену внутри цоколя, то есть сверлить еще одну дырку дополнительную, но тем не менее я сделал все по правилам, я поставил на наветренную сторону. Второй нюанс, это нужно делать трубу с небольшим уклоном. Для чего это? Для того, чтобы конденсат, который возможно будет собираться там, в трубе, чтобы он просто стекал на улицу, а не оставался в этой трубе. Естественно, внутри цоколя вся эта труба утеплена тем же самым утеплителем от 110 трубы, вспененный полиэтилен. По-моему, я брал фирму Энергофлекс этот утеплитель. Я думаю, что и любые другие подойдут, никаких там проблем нет. Крепил я к плите перекрытия сверху эту трубу. Вышла она у меня, на улицу. Единственный, еще один нюанс, который я на всякий пожарный случай сделал, это последний метр трубы я сделал не железным, как обычно у меня труба идет, а пластиковым. Это сделано для того, чтобы в сильные морозы не проходил холод внутрь дома, внутрь цоколя. Возможно, он будет проходить, возможно, не будет проходить. Ну вот как устроен подводящая вентиляция, как устроена у меня в подвале. В принципе, тут ничего особенного так нету. Вот труба, она идет, значит, внутри она идет стальная. И тут вот конец последний у меня идет этот пластик. Все это заделано вот таким вот теплоизоляционным материалом. Штыки заделаны, тоже заклеены. Подвес он есть на трубе, да, и она туда дальше идет. Там она поворачивает под 90 градусов наверх. Там тоже все запенено. В общем-то, ничего тут больше интересного нет. И все. Это у меня стена внутренняя, внутри дома, поэтому там никакой пены нету. А вот здесь стена внешняя, здесь пена есть, здесь все утеплено и заделано. Ну и в общем все. В целом нюансов каких-то с подводящей вентиляцией нет. Каких-то сложных работ тоже нет. Вполне это можно сделать одному человеку за полдня. Во всяком случае, я это сделал за полдня с утра и до обеда. Я лазил под домом, но я провел эту вентиляционный этот подвод для камина очень просто. Вот. А у меня осталось только потом под камином отрезать ненужные, поставить клапан. Здесь стоит я потом тоже в видео это будет есть, вид под каминной топкой. Там у меня стоит клапан, который перекрывает доступ воздуха. Вот. Он довольно герметичный, у него резиновые, у него по всему периметру идут. Здесь такая крышечка, и по внешнему периметру этой крышечки идет резинка. Она довольно герметично перекрывает, и никакого подсоса воздуха с улицы не происходит. Я сначала на улице поставил себе тоже клапан,
Думал, думаю, может быть, вдруг будет подсасывать холодный воздух в помещении. Нет, ничего не происходит. Достаточно одного клапана, который будет стоять непосредственно под топкой. Тем более у меня еще, может быть, это сыграло роль, потому что у меня очень длинный вентиляционный канал. Давайте посмотрим, как организован подвод воздуха у меня снизу. Ну, естественно, в полу стоит 150 миллиметров идет дырка. В ней стоит утеплитель от 110 трубы вспененного полиэтилена. И внутри этого вспененного полиэтилена стоит уже 100 миллиметровая труба, значит, моей вентиляции. И все это запенено с двух сторон. То есть запенено между трубой и утеплителем, и между утеплителем и полом, и между стенкой. Так как размеры все-таки довольно большие, там по 5 миллиметров примерно получается. Вот. Пена вполне все держит, никаких проблем нету, ни задувания, ничего. Это обычный идет клапан вентиляционный, продается он в любом магазине, который торгует вентиляцией. Я зашел, он лежит спокойно, никакой это не дефицит. Положение открыто, положение закрыто. Тройник, который вы видите здесь, и отвод гофрированной трубы, это уже чисто воды эксперимент мой. Сделан он для того, чтобы вот эта труба, она уходит наверх и подводит воздух к системе чистое стекло, то есть сверху топки. А вот нужно это или не нужно, это покажет просто эксперимент. Ну, примерно год, наверное, я буду наблюдать за этим делом. Снять я всегда успею, вот эту штуку с этой трубой. Но она у меня есть, пускай стоит. То есть это уходит наверх, подведено к системе чистое стекло. Без никакого крепежа не использовал. Я просто туда завел трубу, загнул ее и все. Воздух идет, я проверял. А отсюда идет воздух, который подается снизу. Значит, снизу топки. В принципе, все. Что еще рассказать? Все это легко снимается, никаких крепежей нет. Можно даже спокойно это все дернуть. Вот. Поэтому проблем тут никаких нет. На этом, наверное, все. Из-под топки можно вылезать. Здесь мы с вами видим приточную вентиляцию для камина. Это 100-миллиметровая труба, которая длиной 1 метр заходит внутрь под цокольный этаж. Дальше идет уже стальная у меня труба. Для чего это сделано? Для того, чтобы в сильные морозы возможное обледенение трубы, если бы здесь стояла железная труба, то, возможно, она бы обледенела. И лед бы пошел туда, в цокольный этаж, что не очень хорошо. Поэтому на всякий случай я сделал здесь выход пластиковой трубой. Может быть, и не было обледенения, но это на всякий случай сделано. Это утепление от 110-й канализационной трубы. Поэтому труба 100 мм немножечко болтается. Поэтому я здесь запенил внутри, куда смог пробраться. А также запенил все вот здесь вот. Дырка, которую мне просверлили, 150 мм. Поэтому 110-й утеплитель со 100-й трубой туда легко заходит. Дальше стена будет отделываться. Все это лишнее будет убираться заподлицо с отделкой. И будет все красиво и аккуратно смотреться. Это решетка с сеточкой, которая просто надевается, вставляется, и все. Таким образом я сделал вентиляцию.